Не повторяйте мою ошибку. Я решила сама шпаклевать стены, это полная жопа. Сегодня 12-й день ремонта в хрущевке. На видео все выглядит просто. Пару движений шпателем и идеальная стена. Ха-ха-ха, у меня все криво, грязная шпаклевка живет своей жизнью. Но я все-таки закончила с этой неблагодарной работой. Давайте сделаем вид, будто тут все ровненько и красиво. А завтра мы будем сами устанавливать натяжной потолок. Я уже представляю, какой звездец нас ждет. Подписывайтесь, посмотрим, получится ли у нас хоть что-то ровное.